сокрушая гранитные громады, извиваясь в горных теснинах, стекает со склонов могучего Тяньшаня река Сырдарья. Величаво и спокойно катит она свои быстрые воды к седому Аралу. По берегам Сырдарьи, от края до края, расстилается унылая безжизненная степь. Бьются трещины такыров, белеют солончаки. Лишь верблюжья колючка да безлистый саксаул растут на этой мертвой земле. И пески, пески. Здесь сухое и жаркое лето, лютая и короткая зима. Здесь почти не бывает дождей. Самое дорогое в этой степи — вода. Тысячелетиями мечтали здесь люди о воде. Только вода могла дать степи жизнь, только вода и вдохновенный труд человека. В годы сталинских пятилеток освобожденный советский человек, вооружившийся передовой техникой, обуздал дикую Сырдарью, построил Новочаилинский канал и погнал воды побежденной реки в степь. Шум тракторов разбудил вековое молчание. Стальные лемеха подняли нетронутую целину. Рядом с тракторами шли канавокопатели. По бесчисленным каналам и арыкам живая вода пришла в колхозные поля, и на земле, где растили шенгель и чингил, заколосился рис корейского колхоза «Авангард». Девять лет назад близ Сырдарьи основался колхоз «Авангард», за которым советская власть навечно закрепила сотни гектаров земли. Со дня основания колхоза им руководит Ким Хон Бин, воспитанник Алматинского сельскохозяйственного института. На втором всесоюзном съезде колхозников-ударников он был награжден орденом Ленина, а в дни 25-летия Казахстана — орденом Отечественной войны второй степени. Колхоз преобразил степь. К 25-летию советского Казахстана колхозники «Авангарда» построили небольшую электростанцию. В домах зажглись лампочки Ильича. Давно ли корейцы, копаясь в одиночку на своих мелких наделах, пользовались самой отсталой техникой? Еще и сейчас в домашнем быту изредка встречаются старинные рисорушки «Паль-Балга». Но с каждым годом труд советского крестьянина облегчается. В колхозе «Авангард» электрификация позволила пустить механизированные мельницу и рисорушку, полностью обеспечивающие потребности артели. Колхозники построили в своем поселке школу-десятилетку. Это лучшая школа в Чаилинском районе, да, пожалуй, и во всей Кызылординской области. Здесь на русском и родном корейском языках обучается 500 корейских ребят. Перед каждым из этих юношей и девушек сталинская конституция широко распахнула двери в жизнь. Около сотни окончивших эту школу молодых людей учатся в высших учебных заведениях страны.
а 20 из них окончили институты Москвы, Алма-Ата, Кызылорды. Вот сидят за партами дети корейских колхозников. Кто знает, кем будет этот юноша? Известным ученым или храбрым офицером, конструктором невиданных машин, талантливым художником или знаменитым мастером высоких урожаев. В тиши колхозной хаты лаборатории над микроскопом склонился лауреат сталинской премии Ким Ман Сам. Под его руководством на колхозной сортоиспытательной станции выращивается 21 сорт риса. В хате лаборатории подводятся итоги селекционных опытов. Здесь, сочетаясь с практикой, движется вперед агротехническая наука. Здесь рождаются мировые рекорды урожайности. Партии и правительство высоко оценили заслуги Ким Ман Сама, наградив его орденами Трудового Красного Знамени и знак почета. Богатый сталинский урожай вырастил корейский колхоз в первом году четвертой пятилетки. Густая сеть арыков, земляных валиков, ограждающих чеки, препятствует уборке риса комбайнами и жатками. Его необходимо убирать вручную. Вот почему заботливый и рачительный председатель колхоза так заинтересован в работе колхозной кузницы. 62-летний кузнец Цой Бинфа подготовил к уборке 500 серпов. Эстрадная пора. Торжественно звучит медь оркестра. В колхозе «Авангард» складываются новые советские традиции. Под красным знаменем выходят колхозники на уборку урожая. Впереди Ким Ман Сам. Многолетним трудом на благо Родины заслужил он это почетное право. В год звено Ким Ман Сама завоевывает первенство в социалистическом соревновании высокоурожайных звеньев республики. В 1940 году это звено сняло по 488 пудов риса с каждого гектара. Великая Отечественная война прервала мирную жизнь колхоза. Вместе со всей республикой колхозники-корейцы ковали победу над врагом. В первом году войны звено Ким Ман Сама убрало с каждого гектара по 732 пуда риса. В третьем году по 976 пудов. Мировой рекорд. В дни войны пламенный патриот Родины Ким Ман Сам внес на строительство танковой колонны 105 тысяч рублей. Примите мой привет и благодарность Красной Армии, товарищ Ким Ман Сам, за вашу заботу о бронетанковых силах, писал в своей телеграмме товарищ Сталин. В дни мирного труда Ким Ман Сам отдает все силы, знания и опыт борьбе за хлеб, за укрепление могущества нашей Родины. Ким Ман Самовский метод выращивания высоких урожаев риса нашел широкое распространение в Казахстане. В окрестных колхозах образовались десятки и сотни Ким Ман Самовских звеньев. День и ночь работает на такую сложную молотилка. Рис первого обмолота колхозники авангарда сдают государству. В эти дни нет у трудового советского крестьянства
более важной заботы, чем честное и аккуратное выполнение своих обязательств перед Родиной. Не одним рисом богат авангард. На отрогах Каратау пасутся отары тучных овец. Овцефермы колхоза руководит сын Ким Мансама Ким Менгу, лучший чабан колхоза Калмабай Бесенов. В Казахстане корейцы перенимают у казахов опыт отгонного животноводства. 9 лет назад в колхозе было всего 75 овец. Сейчас их 1654. Когда корейцы осели на этой земле, было у них 10 коров и 2 бычка. Сейчас на молочно-товарной ферме 354 коровы. 50 тысяч литров молока дают они колхозу в год. План молокопоставок государству перевыполнен. Превосходные кони пасутся в косяках колхоза. Любит кореец хорошего коня, холит его, бережет. Свиноводство. Доходнейшая статья колхозного хозяйства. Корейцы с любовью разводят птицу. Но главное богатство колхоза — рис. В комитете комсомольской организации готовят стенную газету. Секретарь организации Ким Тенхан, первый ученик Ким Мансама, руководитель молодежной бригады. Его стахановский труд отмечен высокой правительственной наградой, орденом Красной Звезды. Центральный комитет Всесоюзного Ленинского коммунистического союза молодежи и ЦК комсомола Казахстана передали молодежному звену колхоза на вечное хранение переходящие красные знамена. Уборка урожая в разгаре, и стенная газета рассказывает о том, как колхоз выполняет свою первую заповедь. Первый сноп сдан государству. Десятки тысяч пудов отборного риса сдал колхоз «Авангард» родной стране. Все шире и шире развертывается социалистическое соревнование за сверхплановую сдачу риса. В ответ на сталинскую заботу об укреплении общественного хозяйства колхозов, по призыву алтайских хлеборобов, корейский колхоз «Авангард» ссыпает в государственные закрома 6 тысяч пудов риса, в счет 15 миллионов 185 тысяч пудов хлеба, который сверх государственного плана дает родине Казахстан. Обоз за обозом уходит в районный центр Чили. Вместе с обозом авангардовцев
На заготовительный пункт прибыл хлебный обоз казахского колхоза «Кзылту». Этот колхоз тоже не отстает в выполнении патриотического долга. Ученик Ким Мансама, знатный рисовод республики, лауреат Сталинской премии Ибрай Жахаев, вместе с секретарем чилийского райкома партии товарищем Жуграниным приветствует старшего сына своего учителя Ким Хон Бина. Все новые и новые обозы идут на заготовительный пункт. Сверхплановая сдача хлеба государству продолжается. Когда обязательства перед государством были выполнены, собрались коммунисты колхоза. Внимательно слушают они выступления председателя колхоза. Ким Хон Бин говорит об итогах уборки урожая в первом году пятилетки, о дальнейшем росте общественного хозяйства, о повышении благосостояния колхозников, о перспективах развития колхоза в четвертой сталинской пятилетке. Когда на рисовых плантациях не осталось ни одного колоса, ни одного зернышка, в осеннем саду собрались старики-колхозники. Чудесно колхозная осень в Казахстане. Сидят старики. С горечью вспоминают они дни своей юности, проведенные в стране утренней свежести Кореи, порабощенной тогда японскими милитаристами. Старики сравнивают свою загубленную молодость со свободной и радостной жизнью на советской земле, земле, согретой лучами сталинской конституции, где нет рабов и нет помещиков, где непреложным законом является равноправие граждан, независимо от их национальности и расы. Колхозная осень — свадебная пора. За свадебный стол садятся родные друзья молодых. Жених и невеста стахановцы колхоза. Гости желают им счастья и радости. Чудесно и радостно жить в стране, где труд из тяжелого и зазорного бремени превратился в дело чести, дело славы, дело доблести и геройства. Где даже пожилые люди чувствуют себя молодыми. Где ты имеешь право на отдых, на радость и счастье.
исполнила бригада Корейского театра Казахстана. 밝은 태양이 나타도 소비에트 대지가 되었다. 스탈린적 부요한 투수로서 고허즈 벌판이 자란다. 스탈린 우리 전투적 дающие жизнь этой земле, встретились два прославленных рисовода, два лауреата сталинских премий. Ученик корейца Ким Мансама казах Ибрай Жахаев в первом году после военной пятилетки перекрыл рекорд учителя и убрал с каждого гектара по 994 пуда риса. В сталинской дружбе народов крепнет могущество нашей Родины, уверенно идущей к коммунизму. Корейская народная мудрость гласит: отец — это тот, кто родил, кто воспитывает — тоже отец, кто ласкает — тоже отец. Мудрость народа не ошибается. Сталин наш вождь, наш учитель, Сталин наш отец.